Друзья, всем привет! В этом видео расскажу, как правильно разжечь костер в гриль-беседке, чтобы на этом этапе избежать задымления. Соответственно, для этого процесса вам понадобится огниво, бумага и дрова, наколотые разного размера. И сейчас об этом поподробнее. И вот что касается дров, вот вам такое сравнение. Представьте, что вы пришли в тренажерный зал, да, вы новичок и идете сразу же брать большие веса. Что у вас происходит? Вы не можете поднять этот большой вес, потому что у вас не хватает сил. Соответственно, также и с костром. Вам нужны сначала маленькие дровишки, чтобы костер разгорелся. И когда у костра будет много сил, тогда можно туда закладывать и поленья побольше. Соответственно, также и в тренажерном зале. Чем дольше ходите, тем больше вес берете. И вот смотрите, какого размера я заготовил дровишки. Для начала я заготовил щепу. С ней будет гораздо легче разжечь костер, потому что она тонкая, соответственно, ей легче будет загореться. Дальше у меня идут дровишки побольшего размера. Видите, то есть если мы сравним щепку, да, и вот эта полежка, то размер уже значительный. Но, соответственно, щепа разожжет вот эту полежку, а вот эта полежка, когда будет гореть, оно уже прихватит полежка побольше размером. Ну и там уже внизу у меня поленья размером больше. Соответственно, когда я сожгу вот эти поленья, полежки, дровишки меньшего размера, у меня как раз таки начнут идти в работу полежки большего размера. То есть вот такая вот последовательность. Ну и, конечно же, для лучшего розжига, чтобы легче все было, вот есть бумага. Она, конечно же, очень быстро будет разгораться. Давайте разожжем костер и посмотрим уже все это в деле. Сначала на дно нашего костра мы укладываем бумагу. Это, так сказать, будет наша стартовая точка, которая примет на себя огниво и поможет нашим щепкам, которые укладываются поверх бумаги, лучше разгореться. Правильно уложенный костер должен легко разгореться. Сначала у нас загорается щепа, потом будем потихонечку подкладывать полежки большего размера. Обратите внимание, что костер небольшого размера и количество дыма, которое выделяется у нас от щепы, оно незначительно и легко уходит в купол. Таким образом мы избегаем лишнего образования дыма. Вот если мы сюда положим сейчас полежка большого размера, который будет трудно разгораться, то у нас либо потухнет костер, либо полено начнет медленно тлеть и появится большое количество дыма, который будет выходить за купол. Потихонечку начинаем подкладывать полежки большего размера. Щепа у нас хорошо разгорается. Но главное не переусердствовать, потому что костер еще слабый. Костер наш разгорается, набирается сил. Как видите, в ход пошли поленья большего размера. И я вам хочу сейчас показать, точнее, чтобы вы послушали, как они шипят, потому что из них выходит лишняя влага.
Друзья, посмотрите, как горит хорошо у нас костер. Обратите внимание на то, как уходит дым в купол. Благодаря высокой температуре от горения костра дым быстро уходит в купол. Если костер будет гореть медленно, будет тлеть, соответственно, дым будет тяжелее и будет рассеиваться мимо купола. Друзья, сейчас вы можете наблюдать максимальную высоту костра. Она равняется вот этой границе купола. Выше языки пламени не должны заходить, иначе будет нагреваться дымоход, а это уже запрещено. При таком хорошем горении мы можем положить уже полено большого размера, но не самое крупное, конечно, я вообще не использую очень крупные поленья. Все, и таким образом мы приглушим костер и будем уже его в умеренном режиме контролировать. Друзья, вот так легко я разжег костер в нашей гриль-беседке и без лишнего задымления. Делайте все правильно и с умом, и тогда будете получать удовольствие. С вами был Олег Напольский, компания Grilllandia.rf. Мы делаем гриль-беседки. Всем пока!